Ребята, всем привет! Сегодня я вам хочу показать, как я буду из плиты делать крышку на камин. Плита не по размерам, просто у меня была такая плита. Хочу вам показать, как я буду ее делать. В процессе работы я буду вам все рассказывать, показывать. Сейчас я плиту расчерчу вместе с вами и будем резать. А вот и сама плита. Вот такая межеричка, вот такая вот плита. Толщина ее на глаз видно больше тройки, 3,5 наверное. Это не столь важно. Вот такая вот плита. Вот идет трещина. Вот ее даже видно. Вот идет трещина. И с этой стороны тоже трещина идет. Но это вот скол. Это мы уберем. Это ерунда. Сейчас мы ее будем расчерчивать. Вот такой вот цвет камня. Это межеричка. Так, вот мы ее сейчас будем расчерчивать. Так, как я ее буду расчерчивать? Рулеткой померяем 75. Так, здесь мы возьмем середину. Здесь ширина у нас 55. 45 хватит. Так, вот так мы возьмем 45 сантиметров. Вот так мы возьмем 45 сантиметров. Еще раз повторяю, вот это посередине вывьем. Сюда вот мы зарежем. Здесь сделаем полукруг. И сюда мы выйдем тоже 45 сантиметров. Включусь, когда все разрисую. Так, вот такой вот у меня получилось. Здесь я решила сделать тоже полукруг. Здесь и здесь полукруг. Вот так. Вот. Резал я большой болгаркой по черновой. Сейчас буду малой. Фасочку снял такую. Я ее буду крутить. Здесь я не дорезал. Вот видно. Я буду малой болгаркой все доделывать. Здесь также не дорезал. Вот это я тоже буду полировать. Но буду полировать потом. Уже в самом конце. Так. Молоток уберем. Пыль мы вытрем. Так. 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 Это уберем. Это уберем. Так. Вот здесь я тоже буду фаску доделывать. Но это потом я плиту разверну. Я сейчас вот это все. Вот это полукруг малой болгаркой буду все равнять. Здесь я тоже дойду, фаску сделаю. Вот так у меня получилось. Большой болгаркой вырезал. Вот такое. Ну, получилось нормально. Смотрим дальше, как я выровняю малой, я включусь. Так, вот и что у меня получилось после выравнивания вот этой малой болгаркой. Фаску я закрутил, чтобы я видел, что есть полукруг. Вот такое вот у меня получилось. Так, пыль мы вытрем. Она нам не нужна. Так, с болгарки вытрем, болгарка попала. Туда попадает, ничего. Так, вот это я буду делать в последнюю очередь. Когда буду вот это вот сделаю, что с этой стороны, что с этой стороны, буду такую же фаску выводить. Вот такое вот у меня получилось. Вот так смотрим. Вот так у меня получилось. Ну что, будем перекручивать, ставить шарошку и вводить его под полировку на 0. Смотрим, не переключаемся, что получится. Так, смотрим, вот у меня что получилось.
Когда я прошел вот болгаркой вот этой шарашкой, вот такой вот у меня получилось. Вот так, под полировку. Теперь я могу вот здесь снять технофоску, чтобы флексы не рвало. Вот здесь я снял. Вот такой вот у меня получилось. Я вижу здесь пропуски, но это ерунда. Я сейчас флексами все заберу. Сделаем передок пока, а потом будем делать вот это. И эту сторону трогать не будем. Пыль вытрем, она нам не нужна. Вот так получилось. Смотрим дальше, не переключаемся, получится. Покажу. Должно получиться все бомба. Так, вот я и пришел до воды. Сейчас возьму воду и будем полировать с водой. Вот что у меня получилось. Вот такое. Водой польем и будем полировать с водой. Так. Так. Я сполирую и вам покажу. Уже войлоком натру и покажу, что получилось. Не переключаемся, смотрим. Вот такое вот у меня получится. Полированное. Так, вот что у меня получилось после полировки. Вот так. Получилось хорошо. Теперь вот так. Теперь вот эту сторону я буду делать. И вот эту сторону буду делать. Такую же фаску, как здесь. И полукруг еще буду чуть выравнивать. Так, и здесь также. В самую последнюю очередь я ее переверну. И вот здесь маленькую фасочку сполирую. Полукруглую. Вот здесь сделаю. Ну что, смотрим, не переключаемся, что получится. Должно получиться хорошо. Вот так. Передок уже получился. Не переключаемся, я вам расскажу потом, куда его можно будет поставить, что с ним можно будет сделать. Так, вот я исполировал одну сторону. Вот так у меня получилось. Вот, одна сторона сполирована. Сейчас буду полировать. Вот другую сторону сделаю. Потом ее переверну. И буду полировать кромку. Вот это. Чтобы было красиво. Так. Вот так у меня получилось. Фаска полукруглая. Так, смотрим, вот что у меня получилось. Две стороны я сполировал. Эти, что говорил, углы. Здесь угол полукруглый, полукруг идет. Фаска полукруглая, и здесь угол полукруглый. Ту сторону мы не трогали. Вот такое вот у меня получилось. Вот так. Вот у меня получилось. А вот такая штука. Так, ну что, мы его переворачиваем и будем полировать. Сполируем низ вот этот, чтобы было красиво. Ну что, поехали. Такой вот у меня получилось. Здесь я сделал
фасочку. Такое, что было красиво. Так, а я не видел даже вот здесь вот это от фрезы. Один прорез. Второй прорез. Такая плита. Вот такой вот у меня получилось с этой стороны. Вот так. Сейчас ее переверну. Посмотрим. Вот такое я ее перевернул. Такое вот получилось. Вот так возьмем. Вот так. Вот так. Низ. Я сделал тоже фасочку. Отлично все. Получилось вот так. Теперь я вам буду рассказывать, куда... Так, вот что у меня получилось. Какая плита. Это уже готовая плита. Вот такая. Так, вот. Будет хорошо видно. Так. В следующем видео я вам хочу показать, что с этой плиты можно сделать еще одну плиту. Но это я буду смотреть по комментариям. Кто как скажет. Можно вырезать здесь отверстие. Оно будет у нас идти под мойку. Что больше наберет этих или круглые, или квадратные, без разницы мне какое резать. Какое скажете, такое мы и вырежем. Следующее. Вот я хочу сделать еще такой отбойничек поставить. Но эта капуста, она не пойдет по цвету, не подходит, потому что цвета разные. Можжевичка, капуста. Ширина плиты 75. Я вот эту плиту вырежу тоже 75. И отобью центр. И сделаю вот так, как-то вырежу его, интересно, чтобы оно не было прямое, потому что прямое не интересно. Так, вот такое в следующем видео оно будет. Еще раз повторю, эта плита у нас не по заказу, ни почем, просто так от фонаря взятая, сделанная, показал вам, и все. Вот так. Я даже могу взять молоток и его побить. Но в следующем видео я вам хочу показать, как я вырежу отверстие под мойку. Будет под мойку плита. Ну вот такой будет. Так, ребята, кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся, задаем комментарии, постараюсь на них отвечать. Вот такое, что получилось у меня. Всем пока.